Вы смотрите «Актуальное интервью», в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. В рамках реализации отдельных пунктов послания президента Федеральному собранию с этого года доступны новые инвестиционные ресурсы. Речь идет о поддержке инфраструктурных проектов в виде долгосрочных и льготных кредитов субъектам России. Об этом сегодня мы поговорим с первым заместителем председателя правительства Республики Саха-Якутия Кириллом Бычковым. Кирилл Евгеньевич, здравствуйте. Добрый день. Первый вопрос. Президент в своем послании Федеральному собранию объявил о предоставлении регионам принципиально нового инструмента развития, как так называемые инфраструктурные бюджетные кредиты. Каким образом оно реализуется? Действительно, это так. Абсолютно новый механизм был недавно разработан. Он разрабатывался в конце прошлого года и в этом году уже вступил в действие. Эти механизмы уже работают. Это в основном предоставление дешевых, низкопроцентных кредитов в разной форме. Возвратный, конечно, это механизм возвратного финансирования, но на строительство необходимых объектов инфраструктуры, на которые в рамках национальных проектов, в рамках новых программ инфраструктурного развития регионов не хватает средств. И здесь действительно очень важно понимать, что у нас доселе не было возможности быстро и достаточно таким простым способом подавать заявки и получать такое кредитование для субъектов. И, конечно, очень многие задачи, которые перед нами стоят, которые предполагают такого взрывного развития во многих отраслях, это, конечно, прежде всего это инфраструктура, это социальные проекты. Здесь как раз именно сюда направлены эти новые механизмы. Мы говорим о инфраструктурном, так называемом инфраструктурном меню, который был разработан в правительстве Российской Федерации блоком вице-премьера Марата Шахерзяновича Хуснуллина, нацеленные на именно быстрое инфраструктурное развитие. Это инфраструктурные бюджетные кредиты, это инфраструктурная облигация, это средства, кредиты фонду содействия реформированию ЖКХ из Фонда национального благосостояния. И это различные формы ускорения строительных процессов, опережающее финансирование строительства, финансирование дополнительных объектов транспортной отрасли и многое другое, что на сегодняшний момент является наиболее востребованным. Ну и, конечно, Якутия с ее стабильным кредитным рейтингом, с ее достаточно низким объемом внешнего долга, такая форма подходит. И я могу сказать, что здесь, конечно, эти проекты все изучаются и внимательно проходят такой достаточно скрупулезный анализ многочисленными структурами. Это и федеральные структуры, ну и, конечно, разработка, проработанная нашими ведомствами для того, чтобы эти проекты были эффективными, поскольку, я повторюсь, это все-таки возвратная форма финансирования. Хотелось бы узнать подробнее, какие проекты включены в заявку Республики Саха-Якутия. В настоящий момент в заявку республики включено 5 проектов. Это наши, скажем, такие основные жилищные сейчас проекты. Это 3 крупных жилищных проекта. Первый – это квартал, так называемый квартал «Звездный» на месте бывшей воинской части в Якутске. Этот проект, который предполагает ввод более 250 000 квадратных метров жилья, является на сегодняшний день самым крупным проектом комплексного развития территории в нашей республике. И здесь, конечно, необходимы средства на подведение инфраструктуры, на формирование соответствующей социальной инфраструктуры. Поэтому первая наша заявка, она включает 1,7 миллиарда рублей на подведение необходимых коммуникаций, водоподведение, водоотведение и тепловые сети. Ну и, конечно, необходимая социальная инфраструктура, которую мы по разным, скажем так, кластерам вот этого инфраструктурного меню раскладывая, добиваемся
максимального эффекта. Во-первых, дешевизны этих ресурсов, ну и, конечно, мы планируем во времени, как они будут возвращаться, а поскольку жилищное строительство на сегодняшний момент это самый важный для нас такой вызов, и жилищное строительство прежде всего, конечно, в столице республики нужно очень быстрыми темпами разворачивать, для нас необходимо вот эти вот снимать инфраструктурные ограничения. Поэтому этот механизм пришелся как нельзя кстати для реализации этой программы. Второй крупный проект это в нашем тоже крупном городе в республике, в городе Нерюнгри, это проект по строительству квартала «Р». Это крупный тоже проект комплексного развития территории для новых сотрудников, которые прибывают на работу в наших угольных компаниях, в частности в компанию «Колмар», которая в ближайшие годы планирует привлечь более 2000 сотрудников. Соответственно, необходимо их размещать и предоставлять им жилье. Но также мы не забываем о тех жителей Нерюнгринского района, которые, развиваясь и формируя свои семьи, и, скажем так, увеличивая и население, увеличивая активность в районе, не уезжают, а наоборот прибывают в район и находят свое применение там. Для них, безусловно, самым важным фактором является жилье и социальная инфраструктура. Поэтому этот квартал более 100 тысяч квадратных метров жилья также у нас включен в программу по бюджетным инфраструктурным кредитам и в конце концов предоставят большое количество, большие возможности для тех семей, которые будут задействованы в промышленных предприятиях. Конечно, сюда включаются и школы, и детский сад, и поликлиника, то есть мы здесь смотрим сразу комплексно в развитии, никаких выпадающих звеньев не должно быть. И, конечно, такая возможность у нас сегодня появилась благодаря решениям правительства Российской Федерации и указам президента России. Ну и, конечно, третий проект, это тоже очень крупный промышленный объект, это Жатайская судоверфь, которая более 700 новых мест нам создаст. Ну и, естественно, новых мест не должно быть без жилья соответствующего качества, соответствующих стандартов. Поэтому третий проект, который мы заявили, это строительство арендного жилья для работников судоверфи и строительство дома, многоквартирного дома для этих работников. Это еще около 800 миллионов рублей потребуется на это строительство. Вот это наши жилищные, скажем так, планы, это наши жилищные заявки. Напомню, что республике установлены достаточно большие показатели по национальному проекту «Жилье», и здесь у нас без таких вот, ну, скажем, такого комплексного подхода, без вливаний в инфраструктуру мы не обойдемся. Поэтому здесь я думаю, что это абсолютно такие наболевшие и своевременные решения. Ну и, конечно, наш мост через реку Лена в районе города Якутска, там, где мы предполагаем финансирование федеральное, это федеральный грант, а там, где средства, которые мы должны привлечь республиканские, мы, конечно, хотим привлечь наиболее дешевым образом и наиболее эффективно. Поэтому вот эти долгосрочные средства, я напомню, что это ставка 3% на 15 лет, как раз послужит очень эффективным инструментом для реализацию нашего крупнейшего в республике за все время инфраструктурного проекта. Ну и не будем забывать про завтрашний день. Если мы сегодня планируем строить жилье в этих масштабах, то мы смотрим и на градостроительную перспективу, те возможности, которые у нас появятся через 3, 4, 5 лет. Поэтому вторая очередь Нерюнгринского водоканала как раз служит таким примером, и мы будем расширять также возможности города для строительства, и нашим инфраструктурным проектом, в который мы подали заявку, именно вот этот проект будет являться пилотным. Я напомню, что в прошлом году мы завершили реализацию в рамках единой субсидии Минвостокразвития первого этапа, который позволил значительно увеличить мощности по водоснабжению и водоотведению в городе Нерюнгри. Ну и, еще раз повторю, создать условия для роста населения в этом промышленном городе. Вы очень подробно рассказали об инфраструктурных бюджетных кредитах. Какие дополнительные меры господдержки вообще реализуются правительством России?
Ну, есть меры, которые мы и ранее заявлялись, к сожалению, и мы об этом много говорили и говорим сейчас на разных федеральных площадках, что не все методики, которые распределяют финансовые средства федерального бюджета для развития инфраструктурного, подходят для Дальнего Востока. Ну, не говоря уж о нашей республике, где огромные расстояния диктуют необходимость абсолютного развития инфраструктуры, прежде всего транспортной, а текущие методики, они рассчитываются очень часто исходя из количества населения и среднедушевого дохода, что, естественно, в наших реалиях вообще в целом к Дальнему Востоку не очень-то и применимо. Поэтому такие программы, как программа «Стимул», в которой мы участвовали, к сожалению, не большими объемами, потому что, исходя из методики распределения, мы не очень существенные суммы оттуда добирали, но, тем не менее, мы стабильно подавали заявки и вот на несколько объектов уже получили средства, за что большая благодарность Министерству строительства и ЖКХ Российской Федерации за такой вот, ну, скажем, внимательный и гибкий подход к нашим реалиям. Не забываем про программу «Чистая вода». Это одна из таких важных в системе ЖКХ, которая позволила много объектов ввести. Не забываем про фонд содействия реформированию ЖКХ, где мы реализуем проекты по модернизации жилищно-коммунального хозяйства. В том же Жатае как раз вот у нас проекты, в Усть-Алданском районе. У нас много сейчас действительно объектов появилось по этой программе. Поэтому в комплексе мы обязательно будем продолжать использовать и эти механизмы. Ну, конечно, не будем забывать про программу, национальную программу социально-экономического развития Дальнего Востока, в рамках которой мы успешно работаем. И вот по уже обозначенной мною единой субсидии у нас, например, крупнейший наш кардиоцентр строится. Еще раз там, отмечу, Нерюнгринский водоканал построен, поликлиника в Нерюнгре, ряд школ, вот в частности в Кангаласах, это тоже идет по этой программе. Сейчас она немножко реструктурируется и видоизменяется, но мы продолжаем работать с Минвостоком в этой части, и те средства, которые будут аллокированы, конечно, приземляться в наших новых проектах развития. Ну и не могу не сказать про новые проекты с банком ВПРФ. В частности, у них совместный проект с Министерством просвещения Российской Федерации по концессионной форме механизма реализации и получения дополнительных мест в общеобразовательных школах. Мы все понимаем, что для нас это сегодня огромная проблема. И темпы, которыми мы в этой части работаем, те денежные средства, которые мы предусматриваем в нашей инвестиционной программе республики, конечно же, недостаточно для того, чтобы обеспечить, ну, во-первых, значит, переход учеников из аварийных школ, да, то есть вот эту проблему аварийных школ мы должны решить в первую очередь. Во-вторых, это проблема просто недостатка мест в школах, там в тех районах, где растет население, да, в основном это касается и пригородов Якутска, да и в центре у нас тоже проблематика очень большая. Ну и, наконец, это ликвидация второй смены. То есть этот вопрос пока стоит очень актуально. И в этой части мы используем институты развития, в частности ВПРФ, для решения этих вопросов. Кстати говоря, о школах, вопрос обеспечения республики новыми школами стоит в приоритете развития системы образования. Включены ли школы пригорода в республиканскую заявку? Ну, на самом деле, в тех пригородах, где растет население, я имею в виду Сатал, я имею в виду тот же Жатай, где кроме жилья, естественно, нужно будет строить новые школы, детские сады. И мы с главой городского округа на эту тему очень много обсуждали, где новую школу строить. Ну, скажу сразу, что один из крупнейших инвесторов сейчас в республике, Альберт Авдалян, это главный акционер Эльгинского угольного комплекса, планирует строительство очень крупной школы для одаренных детей, для развития прежде всего таких высокотехнологических навыков. На примере объекта, который они построили уже в Иркутске,
Строительство планируется как раз у нас в районе Жатая, но это специальный объект, а те дети, которые находятся в растущих поселках, они, конечно, должны получать своевременные объекты строительства. Поэтому мы с банком ВПРФ прежде всего настроены решать вопросы вот этих вот недостающих мест в точках роста. Здесь мы в 3 этапа подошли к работе. Во-первых, сразу хочу поблагодарить, во-первых, банк ВПРФ. Мы с ними очень плотно проработали. Мы в одни из первых вошли в эту программу, и наши проекты уже получили согласование и аллокировано финансирование более миллиарда рублей на первые 3 объекта, которые уже в 2022 году будут реализованы. Это СОЖ номер 5 на 274 места в городе Якутске, это СОЖ номер 12, 326 мест, и это пристрой Хатасской СОЖ на 120 мест. Это первые объекты, которые уже были приняты, и средства на них, как я уже сказал, уже имеются. И мы приступаем сейчас к реализации этих проектов. Второй этап, который с вводом объектов в 2023 году, мы сейчас как раз заявочную кампанию активно проводим, и до 15 июля подаем заявку республики. Ну и третий этап, когда будут введены в 2024 году школы, это мы вот до конца года должны подать и в 2024 году увидеть в реализации эти проекты. Всего у нас была задача на 10 тысяч мест увеличить наши возможности, создать 10 тысяч новых мест, но на сегодняшний момент мы, конечно, подали заявку чуть больше, где-то около 15 тысяч, и рассчитываем, что при хорошей, слитной, правильной, четкой организации этой программы мы достигнем, в общем-то, более высокой цели, чем мы ставим. Кирилл Евгеньевич, спасибо, что пришли к нам, ответили на наши вопросы. Желаем вам дальнейших успехов в работе. Спасибо. А я напомню, о новых льготных инфраструктурных кредитах мы говорили с первым вице-премьером правительства Якутии Кириллом Бычковым. Это было актуальное интервью. Оставайтесь с нами.